Вот, кстати, вот это прикольненько. Все, расходимся. Все, ребят, зима не будет. Ну так 2 фазы, да, идет? 3? По-моему, 20. То ли 2? Ну я считал, что ли 2. 3-3. Всегда было 3, я не знаю. Вот 2. Да? Ну ладно. Блин, вот этот громкий крутищий, был бы побольше, раз в несколько их, наверное, крутился. Было бы очень прикольно. Вот прикольно. Ну, я не вижу. Хорошо, первые были стрелки, вторые стрелки. Вот. Это заебись. Второй он такой получше. Это хорош.